Сразу примешь свое поражение или сначала прокатимся? Меня зовут Бруно, но ты можешь звать меня король гонок. Да твое ведро не стоит и полцены моего Феррари. Знал бы ты, что я сделал со своим прошлым соперником, ты бы не был бы таким смелым. Эта машина стоит больше, чем все твое имущество. А, я вижу, ты шутник. Что ж, пошутишь над моим ростом еще раз. И я вырву твои яйца. Моя цепочка стоит больше, чем твое ведро. Черт! Пропади, оно все пропадом! Дерьмо! Черт! Пропади оно все пропадом. Я сваливаю. Эй, эй! Вы серьезно называете этого зеленого ежегонщиком? Да я его ведь два счета уделал. Верно, Сара? Эй, эй! Вы серьезно называете этого зеленого ежегонщиком? Да я ведь его два счета уделал. Верно, Сара? Что ж, на гонщика ты не похож. Тогда единственное, зачем ты мог ко мне подойти, это с автографом. Верно?